Здравствуйте, дорогие телезрители! Вы на канале Софико. И сегодня мое первое видео, так что, пожалуйста, не судите строго. Пожалуйста. Я болею, так что если я буду там хлюпать, кашлять, то, пожалуйста, простите меня. Все я снимаю только для вас. И в свое первое видео я бы хотела снять Йова челлендж а все, кого я знаю, у ну, кого есть каналы свои, они уже давно его сняли. Я теперь хочу тоже снять. И все мои, ну, ну, все, что у меня есть, все позы, которые я выбрала, они тут на телефоне. Я их буду брать с телефона. Сейчас я их включу. Минуточку. Так. Поза, поза, поза. Вот она. Первая поза. Я попробую сделать вот такую вот позу. Ее видно? Вот. Она странная, правда. Ну, попробуем. надо лечь. Сейчас я камеру Упс. Вот так. Надо лечь. Вот так. У меня там видно ходит. И вот так встать. Да. Ой. Сделано. Так, следующая поза. Следующая поза выглядит. Вот так вот. Тоже. Ну, я пока выбрала легкие позы. Легкие позы. Подправим камеру. Ой. Напугалась. Ноги широко и как-то вот так вот. Пойдет вот так. Сделано. Сделано. Они трудные. Ну, трудные позы. Так. Следующая поза вот такая вот странная тоже поза. Ну, они в принципе все странные, так что это нормально для йоги. Ставим. Поставили. Боимся. Я не могу так ногу вытянуть. Ногу вытянуть надо, я не могу ее вытянуть. А что за... А, камеру за... Пардоньте. вытягиваем одну ногу. Вот так. Вот так вот. О, счёт. Ой, моя нога сделана. Аплодисменты мне, аплодисменты вам, аплодисменты нам. Сделано. Так, следующая поза мы делали. На этой картинке было много поз. Я выбрала оттуда две позы самые выполняемые. А... Вот такая вот поза будет следующая. Блин, как вам ее показать-то хоть вот видно? Она... ну я надеюсь, что она будет легкая, не все.

так, и вот такая поза. Ну, она вроде как должна быть легкой. Она вроде как должна быть легкой. Поставили. Так, ноги вместе. Ой. А там еще и ноги прямо. На... Это же три поса. <соспит> вот это. Ой. А, Встали на ширине плеч ноги. Или вместе. Ну пусть будут на ширине плеч. И мы. похоже. Сделали. <связывая> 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 так, все, больше нет. Так. А это делали. Вот это еще. Вот она еще одна полза наша. Красивейшная. Меня видно. Ставим. Поставили. Оттуда. Вот так вот. Сделали. Сделано. Вот такая вот следующая поза. Была бы я не одна дома, хотя бы чтобы мне кто-то снимал. Мне бы было попроще. А я дома одна и... Еще раз, покажу. Мне как-то не очень удобно снимать, если честно. Ну, не об этом. Встали ногу поднять. Ой, божечки допустим да, сделали. Мне там не видно было. Ну да ладно. И последняя поза на сегодня. Это поза... Я смотрела, как она называется. Сейчас, внимание. Поза называется... Поза йоги, поза ребенка. Поза ребенка. Вот такая вот поза. Это самая легкая поза. Я ее буду... Делать на диване. Потому что у меня было много попыток снять. И ни на одной из этих попыток меня не было видно. Фух, усталаш. Так что я буду делать все там, на диване. Все. Вот так. Сделать. все позы на сегодня. Я хотела, я хочу снять еще вторую часть позы йоги. Но вы пока еще не набрали нужное количество лайков. Подписывайтесь на канал, он там внизу. Вон там, вот в том углу. Нажимайте на колокольчик, чтобы первыми узнавать о, моих, о новом выходе моего видео. И ставьте лайки. Когда наберется нужное количество лайков, а именно хотя бы для первого раза 20 лайков, ну ладно, 30 лайков, 20 мало вообще, 30 лайков, то я выпущу третью часть, блин? <зас> вторую часть, на третьей еще далеко, вторую часть позы йоги, и всем пока, вы были на моем канале хорошего. Всего хорошего.